Привіт, рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні з нами не на зв'язку, а просто у нас в студії дворушник Дмитро Войт. Вітаю, Дмитро! Я приветствую вас, Тетяна. Приветствую Дмитро вас. дуже популярні теми з вами стали розкручуватись на моєму каналі стосовно роботи на кладовищі, тому що зараз я б сказала дуже модним стало працювати на кладовищі. Ну, майже кожен, я думаю, щось там пробував там робити, навіть людина, яка не займається практикою. І дуже часто люди самі того не розуміють, що цим самим можуть нанести собі і своїм рідним шкоду. Тож, Дмитро, хто дійсно може працювати на кладовищі без шкоди, і які основні правила роботи там? Давайте почнемо з того, що ви сказали, стало дуже модним. Модным стало постольку, поскольку на основополагающих всех работ, действительно, которые реализуются на кладбище, это, как правило, с 12 ночи до 3.30 утра. И моды в ночное время суток я практически не вижу. Пойти днем на кладбище и выполнить определенный обряд, как правило, это будет малоэффективный. Насколько можно себе сделать горе, знаете, тут опять все зависит от энергии человека, который идет, от его посыла, от его воли и изъявления и насколько он готов. Но основа всего, я еще раз хочу э, напомнить, что выполняется именно в ночные часы. Все, что сделано днем, это малоэффективно, не дает огромный или вообще какой-то результат. Вот таким образом э, максимум, что, чем вы можете отделываться, в дневное время суток это э, каким-то таким убеждением то, что у вас вышло, нафантазировать себе. Но маловероятно, что у вас это получится. Иное в случае, конечно же, это ночь. Дабы работать ночью, нужна храбрость, смелость э, и, конечно же, настрой. Потому что без настроя тебя будет отвлекать множество всего на кладбище, особо это звуки. Второе это твоя фантазия, которая усиливает это все. Вот. Но ну и третье, если человек не осведомлен и действительно пошел по глупости, не зная определенных фишек и э, особенностей работы с некромиром, э, это, конечно же, можно сделать себе привязать каким-то образом, да, то есть энергетическую сущность, то есть мертвого на самом деле оно, каждое кладбище имеет свой энергетический потенциал, и они отличаются. Но есть особо пагубные кладбища, где действительно стрёмно работать, даже мне проработавши более 10 лет на кладбищах, да, мне до сих пор на этих кладбищах не по себе. Потому что кладбище насколько тяжелое, кладбище чувствуется, что когда ты ночью выполняешь работу, за тобой наблюдает, за спиной кто-то постоянно стоит. Где-то Вправо, где-то влево, в кустах какие-то глаза. То есть постоянно ты на себе это чувствуешь. И это, поверьте мне, не фантазия. И если у вас такое происходит, да, то есть вы действительно попали на нужное кладбище, и вы не знаете всех азов погостных, есть возможность действительно, что у вас будет отток жизненной силы, вы прицепите себе мертвого. А они цепляются, поверьте мне, как пиявки в пруду. Дмитро, окей, дуже зрозуміли, так які ж основні правила роботи на погості. От людина тільки починає. Що вона має знати, От правила, які просто має от зарубати собі? Основа повагающа всього, це, звісно, уваження міру, мертвому. Тобто, для того, щоб почати вообще працювати, потрібно хоча б як мінімум пройти ініціалізацію. Да? Тобто можно так сказать, привыкнуть к кладбищу, а кладбище должно привыкнуть тебе. Нужно туда походить, нужно там погулять, нужно туда поносить поминку, нужно прочувствовать, что действительно это кладбище будет с тобой работать и даст тот результат, от которого ты требуешь. И только в таком случае ты можешь пробовать уже делать как минимум хотя бы элементарные обряды, это переклады и скиды на кладбище, вот так. И далее уже смотреть через время, насколько пойдет это в реализацию. То есть самое-самое минимальное. Если же вы начинаете жестяка, как я начал, прямо тупо с порчи, вот так «Здравствуйте, я пришел, нате вам порчак», то будьте готовы к проблемам с физическим и психоэмоциональным здоровьем. Это надо будет пережить, поверьте мне. Який долгий период переживается, что в каждом это индивидуально? У каждого индивидуально. У каждого индивидуально. Кто, як себе може, кто как себя может с этого вытянуть быстро, понять эту причину, эту проблему, да, и разобраться в первую очередь в самом себе, да, то есть не испугаться, не бросить, не убежать, не закрыться и сказать, что нет, это не для меня, это не работает, я больше так не хочу. Или наоборот, это сработало, но сработало не во благо, да, наоборот, то есть ударило по здоровью мне или какие-то проблемы в семье начались внезапно, там, с вашим транспортом и так далее. То есть вы должны к этому готовы. Никто вас там не ждет с открытыми дверями и открытыми руками, пожалуйста, заходите. Поверьте мне, дабы там дорожка очень узкая, скользкая и острая. И поверьте мне, далеко не каждый может работать с кладбищем. Вы можете себе накрутить, что вы можете работать, но на самом деле, поверьте мне, это очень опасный, очень э Неизученный мир, даже через года практикуя, ты всегда учишься там чему-то новому. А, Дмитро, как зрозуміти, еще твой путь – это действительно погостное колдовство? Вы знаете, кто-то это понимает через своего наставника или через определение на магические способности. Например, меня это просто начало тянуть с детства. Я как пример. Кто-то играл в футбол. Кто-то играл в хоккей, кто-то ходил куда-то с ребятами. Меня тянуло в подвалы, на кладбище, черепа, дохлые мертвые животные. То есть еще с школьного возраста меня в это все затягивало. То есть ответ, я думаю, и так понятен для вас. Не было такого, что я сидел на диване, пил пиво, посмотрел кого-то и пошел в 30 лет там, понес туда поминки и делать кому-то порчу. То есть нет, а на самом деле это с юношеского возраста меня туда вело, постоянно тянуло. Дуже багато Дмитро говорять щодо підношень для хазяїна, хазяйки кладовища взагалі одкупів на кладовище. І в кожного це якось по різному. Чот є теж якісь сталі правила, які потрібно запам'ятати. Коли я слышу підношення, одкупи, прикупи мені одразу дівиться смішно, тому що на кладбищі це не працює. на кладбищі є тільки одне. На кладбище есть помин, другого больше не существует. И если я слышу эти слова, это человек, значит, никакого отношения к кладбищу не имеет. На кладбище мы носим только помин. И неважно, до обряда, после, во время и так далее. Помины. Точка. Что входит в помин? Абсолютно все. То, что идет в голову, то, что вам диктует внутреннее я, ваша интуиция или же они. То есть бывают ли даже такие случаи, я на могилу носил водку, носил огурец, носил оливки. Могила одного старая могила солдата, то есть вот мне так продиктовало, что ему нужно это принести, я ему принесу вот такие, а вообще нету никаких границ, то есть кто мягкие игрушки носит, кто свечи, кто деньги, кто любо какие помины, это чисто каждое дело индивидуально. Також дуже багато говорять про роботу через активну могилу. Що таке активна могила і як її визначити? Е, на самом деле, так, да, тут очень часто путається активна могила. То є е, проще определити активну могилу, це, конечно же, десарка захоронення однозначно. Вот. Потім наскільки ця могила активна, практик чувствує інтуїтивно е, і опять. прикасаясь к самой могилы, исходят определенные энергетические вибрации. То есть это возможно даже вплоть, это может быть звучать да, как нонсенс, но действительно она теплая может быть, эта могила. То есть вот так вот. Но основа полагающая для всех начинающих, работайте с могилой до 40 дней, это 100% будет активная могила. Зараз хочеться Дмитро задати вам питання саме від наших підписників, так як ви згадали запомин. Дивіться зараз дуже багато людей у нас в Україні вважаються безвісти, зниклими через ситуацію. Через війну, яка вже майже три роки триває у нас. І так, багато практиків допомагають, в тому числі і ви зрозуміти, чи жива людина, чи в полоні людина, чи людина вже померла. так? Але все ж таки ніхто не може давати 100% гарантію, тому що всі ми все ж таки люди і можемо помилятися. Ось як що робити людині, в якої безвісти на війні зникли? Коли рідні поминати як живого, просто молитися за душу багато хочуть там піти в церкву. вже ще людина не знає точно де вона вже подавати так за неї ті ж самі поминки. Що порадити ви, тому що питання дуже болюче, дуже важливе. До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети Золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід. Та захист від магічного впливу заряджаю амулети я по імені та дати народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет немає. Так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео. Однозначно, если вы не установили, что родственник, неважно, близкий человек, 100% погиб, вот 100% не установлено, то я не считаю нужным, что нужно носить помины и заказывать о упокоении души. Потому что всегда этот процент, то, что человек действительно может найтися через определенное время, сами знаете, э, случаев много, и через 3-5 лет находились, даже приходили, хотя считался без вести э, пропавшим или погибшим. Даже было такое у меня на практике. Мне мать высылает фотографию и высыл командир роты убитого, ну, извините за выражение, практически э, фарш, да, не человек. Вот так одежда, мясо, вот так вот ее сына. И утвердительно сказал, что это он. Посмотревши на картах, я был не уверен. Но опять я еще раз говорю, я просто был не уверен, что это он. Хотя, в принципе, все объективно показывал на то, что это он, и какой-то там кулончик, типа, как на него похожи, и какая-то черта лица и так далее. Но я не дал стопроцентный результат, ибо я сказал, что не факт, что он умер, ну, карты этого не показывают. Он нашелся через 3-4 месяца в плену. Вот, понимаете, в чем суть. Так что надежда всегда однозначно умирает последний, да, если человек... 100% не обнаружений і не установлений як мертві. я вважаю, що наоборот треба ні саракауста здраві ставити, а не по покаєнні душі усопшого. Тобто, вот так вот правильно буде. Тобто, навіть якщо людина зникла безвісти, все ж таки краще, щоб цю надію підтримувати, да, щоб вона Безвісті ж пропавши, це ж не уміш. сами поняти варіанти можуть бути множество. Причому, к сожалению, наших. Воєнних можуть розкидувати всім странам СНГ Росії куди-лібо самі знаєте, можливо, А тобто ви теж бачили такі факти, що наші військові знаходяться не лише в Росії або на тимчасово окупованих і, і, територіях. Да, і не только в колоніях, а й що можна так сказати, вчасних каких та іменях, як робоча сила. Це шокує Дмитро. Хочеться поговорити також про вашу особисту практику, тому що я знаю, ну зрозуміло, що я не знаю, хто в нас може взяти гроші, щоб переглянути безвісти зниклого, але насправді дуже мало практиків беруться взагалі за цю роботу. Зараз я хочу поговорити про особисті консультації питання з майстром. Ви дуже голосно заявили в своїх соцмережах, що ви той практик, в якій немає фіксова, Ціни за консультацію, тому що так не повинно бути, і ми маємо повертатися до е, наших першоджерел. Е, давайте поговоримо про це. Чому так? Більш глибоко, тому що я знаю, що дуже багатьох практиків це обурило. Я не хочу магію просто е, привращати в бізнес. То есть первоначально я и начинал с этого, да, то есть просто потом огромное количество людей было, я не справлялся, и люди сами начали уже, да, то есть можно я заплачу, я буду первее, быстрее и так далее. Но это чеческий фактор, так, к сожалению, бывает, вот. Но все-таки через время я пришел опять к тому мнению, что диагностика, просмотр и помощь, не считая обрядов, должен каждый человек получить по необходимости однозначно ни в коем случае не просматриваю тут финансовый интерес, потому что действительно свое призвание и удовольствие от своей работы я получаю именно, когда помогаю людям, общаюсь с ними как по видеоконсультации, так и офлайн. То есть, вот так у меня не інтересують на першому місці це фінанси, звісно, Ну але ж дивіться, Дмитро. Давайте будемо відвертими. Це все звичайно добре. Допомога людям це блага справа насправді. Але ж карти таро в магазині ніхто не приймає, як як монету якою можна розрахуватися за товар, послугу, сплатити податки. Ну, конечно, конечно, однозначно, люди благодарят. то есть сто процентов почему я и не говорю что я смотрю не бесплатно а без прайса то есть это совсем другое понятие то есть кто сколько может это по-честному абсолютно считаю конечно же так как есть огромный спрос на мои консультации я могу себе позволить конечно же купить некоторые вещи так как я особенно еще очень длительный период уже в магии то есть конечно же я тут в принципе много что уже и купил, и приобрел и так далее. Вот у меня, в принципе, есть все, что мне нужно. Чи берете вы э, людей, под свою властную наставництво? Так беру, но я сначала проверяю человека, просматриваю его. То есть сами понимаете, не каждому желание может у человека быть эффективно реализованным, да и удовлетворенным, потому что некоторые люди себе накручивают, очень многие накручивают что действительно есть сила, на самом деле там есть хорошие просто убеждения, если себя бить в грудь каждый день, да, то есть, что я обезьяна, у меня вырастут волосы на груди, это действительно правда, это работает. Вот, но если у человека действительно, да, есть вот такие мощные задатки, я его просто чувствую по фотографии энергетически, что с него прет, Та тоді, зрозуміло, цього человека можна взяти в обучение. І плюс, звісно он він має бути Потому тому що ну, магов, к сожалению, є да, люди, корім поведение. не есть їхнє такое. Але це їхня така особенность, це не А, Дмитро, ви сьогодні прийшли до нас в студію, крім того, що з картами Таро ви прийшли ще з дуже цікавими атрибутами. Розкажіть, будь ласка, що це і для чого ви використовуєте ці атрибути? Это черное зеркало, оно заряжено через порталы на собственной крови. Это моя защита. Так же само для усиления моего дара я ношу свой, можно так сказать, фамильяр, тотем, называйте как хотите. Это череп ворона. То есть определенные так же само были проведены обряды да, для того, чтобы колдовать в благо, как говорится. Поняли? В первую очередь защищать себя от э, людей, которые так же само э, любят начинать какие-то магические войны, энергетические посылы и так далее, и так далее. Дмитро, дякую вам. Раді бачити вас гостем нашої студії. Дуже надіємось, що будете ставати нашим гостем все частіше і частіше. Нашим підписникам нагадаю, що всі контакти Дмитра Войта будуть знаходитися в описі цього відео. Ну, і каже Дмитро, чаклуйте з головою. Всіх благ вам і до нових зустрічей! Калдуйте вам увага, всього доброго. So, <music> let